Всем привет! Сегодня лайфхак. Если у вас скрипят дворники, можно, конечно, заменить дворники, но если нет возможности, добавляете посудомоечное средство в вашу омывайку, и у вас перестанут скрипеть дворники. Во-вторых, зимой незамерзайку тоже можно добавлять. Тем самым у вас вы этот запах можете перебить. Бывает иногда вот вонючие такие незамерзайки. И добавляете вот обычное средство